Всем привет, добро пожаловать, с вами снова Наташа Бой. У нас сегодня праздник, 30 тысяч подписчиков на канале. Спасибо большое, что выбираете мой канал для своего времяпрепровождения. Я вам очень благодарна за ваши комментарии, за ваши лайки и вообще огромные лучи добра, любви посылаю всем вам. Спасибо большое. Короче, торт я хотела приготовить для вас. Я его приготовила, торт Павлова, но, естественно, он не получился, потому что я это делала первый раз, и почему-то решила, что все идеально получится. Но, как всегда, конечно, готовить — это не жрать, и нужны какие-то определенные навыки. Все, что могло пойти не так, пошло. Коржи пропеклись, но они как бы сильно так это разрушились, но это все равно сладкая меренга, как это вообще обалденная. Ну и сливки, естественно, не взбились и текут вообще в дальние дали. Поэтому давайте быстренько кушать. Ну, по ингредиентам это все равно божественно, вкусно и так далее. Я просто не знаю даже, чем это есть, как это есть. Можно нужно руками кушать. Надо съесть весь физалис. У меня как руками-то есть, я даже просто не представляю. Просто божественно. Выглядит стрёмно, но на вкус это, конечно, очень вкусно. Голубичка. Говорится, без слез вообще не взглянешь.
Не знаю, по-моему, это вот типичная Наташа Бо, типичное видео на моем канале. А, Спасибо, что смотрите, спасибо, что терпите, спасибо, что комментируете и ставите лайки. Нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. И до скорых встреч. Всех целую, обнимаю и пока.